сейчас находимся на шоу табу. Снимать само шоу нельзя, но до начала шоу можно поснимать весь интерьер, что я сейчас и делаю. Для начала я снимаю своего женечку. А вот это вот все из каких-то веревочек или цепочек. И вот это перед нами сцена. Потом там они будут танцевать. Ладиба. ба. О, нам шампанское принесли. Это включает в себя шампанское. Сенки. Тут, правда, полная темнота, вам нифига не видно, но так, общую атмосферу снимаю. Сейчас Женечка меня будет фотографировать. Женечка, фотографируй. Я его буду снимать, он будет меня фотографировать. Прикольно так, а ну-ка. Давай. Билеты стоят по 100 долларов. Это я вам сейчас скажу. Потом сначала не скажу. Пока кассету не увидите, не буду вас расстраивать. Американских, Американских долларов. долларов мы купили ну, в довольно в блатном секторе. Просто... Или это самый, скажи, крутой ночной клуб, самый крутой клуб Макао. Да, это самый респектабельный и крутой клуб Макао. О, смотри, какие дяди идут, посмотрите. Посмотрите, какой он вау. Видели? Это дяди такие. Вот они будут нам сегодня танцевать. Но вы этого не увидите, к сожалению. Как они танцуют Думаю, что будет что-то очень интересное Девочки тоже Но атмосфера мне тут очень нравится Посмотри, вот эти вот лазерные лучи Кстати, их в камере не видно лазерных вот этих лучей Вот же он сейчас Вот есть вот зеленый, прям вот тут Да, вот Женька их вот перекрывает Но в камере вам этого не видно Как будто бы нитки такие С пола до Перегородки До стоек идет, очень красиво ну все. Я вас тём-тём, На меня тоже посмотрите. тём-тём, пока-пока. Я слегка пьяная, но ничего. Зато весёлая. Женька любит, когда я весёлая, Видите, какой он тоже радостный. Все, пока.